Птица-гном — это странная птица. Она прилетает, когда не ждешь. Она прилетает и нахуй садится, когда ты кого-нибудь смачно ебешь. Вау! Птица-гном! Гном! Кар-кар! Она прилетает и все кайфоломит ебанутую харию, смотрит в лицо. Она открывает свой клюв несуразный всякий раз, норовя укусить за яйцо. Птица-гном! Кар! Гном! Кар-кар! Решил изловить я хуёвую птицу, проклятую стрёмную птицу, гном! Возле кровати поставили клетку, еблю мы начали, ну а потом... Птица-гном! Кар! Гном! Кар-кар! Когда наша ебля катилась к развязке и весь в ожидании конца был гондон, из тьмы стремительно вдруг появилась проклятая страшная птица-гном! Птица-гном! Кар! Гном! Кар-кар! Она стремительно к цели летела, но клетка была у нее на пути. Поймалась паскуда, захлопнул ловушку, я смыл ее в сортир и в очке утопил. Птица-гном! Кар! Гном! Все вместе! Кар-кар! Охуенно! Ой, блядь!